Сегодня мы вам хотим рассказать о человеке-легенде Елене Смирновой, которая родилась 26 апреля 1979 года. С детства она росла с бабушкой и отцом вдали от матери, но не к сожалению, а может даже к счастью. закончила кулинарный технику, Она уже с 19 лет зарабатывала. Вот. Другую страну? Когда ей было 21 год, она поменяла одну страну на другую, поступила в институт и уже через некоторое время руководила маленьким отделом туризма. В 2005 году прилетела в Москву, сразу подписала два контракта сотрудничества с двумя салонами красоты и сотрудничала с дизайнерами на бэкстейдже. смогла сидеть дальше дома и начала интересоваться, опять же, новинками. И она поняла, что, актуально развиваться в этом направлении, и открывать все больше и больше горизонтов. Сегодня она известна как фотомодель, стилист, арома-стилист, за плечами опыт. А, нет, балкана, я не боюсь. В сетевом бизнесе. Так, в сетевом бизнесе радуется, э, и развивается в направлении инвестирования. Так. Все. А, она смотрит далеко в будущее и мыслит масштабно В первую очередь, чтобы помочь себе, своим близким, нуждающимся деткам в денежном плане И заняться благотворительностью